Это вот как церковь выглядит изнутри. Церковь Успения Пресвятой Богородицы. Действующая православная церковь. С иконами, со всеми делами. Привет. Тут надо вниз спускаться достаточно глубоко. И тут куча целая русских. Много икон разных. Красивых, много священников, лампад, куча. Ну как православная церковь. Хотя сама церковь очень мрачная. Очень мрачная церковь. Вообще не хотелось бы здесь быть. Es oh, riecht,